Добрый день, наглядное пособие по устранению скрипа вот этой вот панели наружной. Кому этот скрип не нравится, снимаем обшивку двери, отворачиваем торекс. Стараюсь выполнить все одной рукой. Ранее было проделано это уже на остальных дверях, задних и передних. Поддеваем вот таким образом. Здесь на двух клипсах держится. Снимаем вниз. Включаем зажигание. Полностью опускаем стекло. Полностью опустив стекло, вот, мы видим вот здесь болты торекс. Один, второй и здесь сверху третий. Для этого берем вот так рукой уплотнитель и на себя вынимаем. Вот таким образом. Далее тем же торексом на 25, который разбирает у нас всю дверь, откручиваем 3 болта. На торекс. Скрипит, зараза. Работа несложная, можно одной рукой делать. Так, открутили. Теперь рукой вот этот молдинг, уплотнитель наружного стекла, вверх приподнимаем вот за вот этот край. Вот так приподнимаем слегка. Приподнимаем его слегка. Извините за видео тут. Вот, чтобы у нас образовалась вот такая щель здесь. Теперь аккуратненько на себя открываем молдинг. Аккуратно приподнимаем. Вот здесь защелочка в этом месте. Вот я показываю пальцем. В этом месте защелка. Можно ее отогнуть вот так рукой легонечко. И назад движениями снимаем молдинг. Вот он выглядит. Скрип у нас исходит получается, от вот этих направляющих. Одна и вторая. Они у нас входят вот в эти отверстия квадратные. Вот одно. Вот второе. И скрипят вот здесь об край металла. Как мы с этим боремся? Моделен. Все знают, что это такое, противоскрипная ткань. Я вырежу небольшие кусочки вот сюда. Вот так. Вот таким образом. Их наклею на отверстие. Прорежу дырочки, чтобы у нас по моделену входили направляющие. Также полоской шириной в 2 сантиметра я вот таким образом вот здесь обклеиваю по всей длине тоже моделеном. Вот в этом. Здесь и здесь две латки получается. Вот. И таким образом устраняется скрип этой панели. Надеюсь, вам чем-то помог. Спасибо.